смотри. Да огня никакого нету, не угомонись, мы не уморники. Там просто... Просто он едет, все. Ты еще раз будешь дома сидеть, то Смотри, он сзади. Если уши будет задувать, как будто Рот открываешь, задерживаешь закрываешь водичку, носик, как будто ныряешь в закрываешь водичку. носик и дуешь. Эти самолеты, крылья, трусятся. Капец. Ой, ты б нормально снял бы. А что снимать? Крыло? Все, снимай крыло и под крылом оставаться. Крыло, что снимай крыло. Alt cabin secure. Cabin crew, please take your seats. Смотри, вот видно, не видно? Вот там. О, все. Сейчас будет ускорение супер, да. Быстрее, как все. Куча взлетных. Я так думаю. Видишь, смотри на картинку. Видно картинку? Все, что происходит Даже там. лучше, чем в этом. Видишь, мама ночной режим. Так, если так снимать. Так снимать. А что еще снимать? Там ничего не видно. Здравствуйте, дорогие подписчики. Ну да. Летим на самолете. Ну все, Пожалуйста, подписывайтесь на оно наш подкрыло. канал. И нажмите на колокольчик. Станешь самым лучшим нашим другом. Вот. Мы летим. Вот. Мы летим на самолете. А, оно, смотри, где аэропорт. Видно, где? Ну, аэропорт. Еще Это. вот машина едет какая-то. Видите, тут вот
свідки Да. можлива турбулентність. А також нагадуємо, Так, що все. повідає так користуватися Вона і телефонами так. пристроями для куріння заборонено. Будьте обережні.